Отрезать ради здоровья– это аналогия. Аналогия– это нечто похожее на что-то другое. Cortar por lo sano es una analogía. Una analogía es algo similar a otra cosa. Аналогии обычно используются, когда ты приводишь примеры чего-либо. Las analogías se suelen hacer cuando pones ejemplos. Отрезать ради здоровья– это аналогия. Аналогия– это нечто похожее на что-то другое. Cortar por lo sano es una analogía. Una analogía es algo similar a otra cosa. Аналогии часто используются для объяснения некоторого абстрактного понятия с помощью реальных ситуаций. Las analogías se suelen utilizar para explicar un concepto abstracto usando situaciones reales. Аналогии обычно используются, когда ты приводишь примеры чего-либо. Las analogías se suelen hacer cuando pones ejemplos. Аналогии часто используются для объяснения некоторого абстрактного понятия с помощью реальных ситуаций. Las analogías se suelen utilizar para explicar un concepto abstracto usando situaciones reales. Аналогии обычно используются, когда ты приводишь примеры чего-либо. Las analogías se suelen hacer cuando pones ejemplos. Другими словами, аналогия– это сравнение двух похожих вещей. Es decir, una analogía es una comparación entre dos cosas similares. Отрезать ради здоровья– это аналогия. Аналогия– это нечто похожее на что-то другое. Cortar por lo sano es una analogía. Una analogía es algo similar a otra cosa. Другими словами, аналогия– это сравнение двух похожих вещей. Es decir, una analogía es una comparación entre dos cosas similares. Выражение «поставить точку»
мы используем, когда у нас есть проблема. И мы хотим сказать, что лучший способ ее решения – это сделать что-то радикальное. Usamos la expresión cortar por lo sano cuando tenemos un problema y queremos decir que la mejor forma de solucionarlo es hacer algo radical. Аналогии часто используются для объяснения некоторого абстрактного понятия с помощью реальных ситуаций. Las analogías se suelen utilizar para explicar un concepto abstracto usando situaciones reales. Выражение «поставить точку» мы используем, когда у нас есть проблема. И мы хотим сказать, что лучший способ ее решения – это сделать что-то радикальное. Usamos la expresión cortar por lo sano cuando tenemos un problema y queremos decir que la mejor forma de solucionarlo es hacer algo radical. Выражение «поставить точку» означает, что мы должны принять окончательное, твердое и эффективное решение. Cortar por lo sano quiere decir que debemos tomar una solución definitiva, firme y efectiva. Другими словами, аналогия – это сравнение двух похожих вещей. Es decir, una analogía es una comparación entre dos cosas similares. Иногда у нас возникает проблема, и мы при этом принимаем лишь половинчатое решение. Возможно, потому что боимся того, что может произойти. Или же потому, что мы сами по себе консервативны. Algunas veces tenemos un problema y tomamos una solución a medias. Tal vez porque tenemos miedo de lo que pueda ocurrir o porque somos más conservadores. Выражение «поставить точку» означает, что мы должны принять окончательное, твердое и эффективное решение. Cortar por lo sano quiere decir que debemos tomar una solución definitiva, firme y efectiva. Выражение «поставить точку» мы используем, когда у нас есть проблема. И мы хотим сказать, что лучший способ ее решения – это сделать что-то радикальное.
Usamos la expresión cortar por lo sano cuando tenemos un problema y queremos decir que la mejor forma de solucionarlo es hacer algo radical. Иногда у нас возникает проблема, и мы при этом принимаем лишь половинчатое решение. Возможно, потому что боимся того, что может произойти. Или же потому, что мы сами по себе консервативны. Algunas veces tenemos un problema y tomamos una solución a medias. Tal vez porque tenemos miedo de lo que pueda ocurrir o porque somos más conservadores. Однако иногда некое радикальное решение– это лучшее решение в этой ситуации. Итак, мы говорим, нужно резать, чтобы выздороветь. Sin embargo, algunas veces una solución radical es lo mejor. Entonces decimos, hay que cortar por lo sano. Выражение «поставить точку» означает, что мы должны принять окончательное, твердое и эффективное решение. Cortar por lo sano quiere decir que debemos tomar una solución definitiva, firme y efectiva. Однако иногда некое радикальное решение– это лучшее решение в этой ситуации. Итак, мы говорим, нужно резать, чтобы выздороветь. Sin embargo, algunas veces una solución radical es lo mejor. Entonces decimos, hay que cortar por lo sano. Представь, что у некоторого человека очень длинные волосы. Его шевелюра очень длинная. Imagina que una persona tiene el pelo muy largo. Su melena es muy larga. Иногда у нас возникает проблема, и мы при этом принимаем лишь половинчатое решение. Возможно, потому что боимся того, что может произойти. Или же потому, что мы сами по себе консервативны. Algunas veces tenemos un problema y tomamos una solución a medias. Tal vez porque tenemos miedo de lo que pueda ocurrir o porque somos más conservadores. Представь, что у некоторого человека очень длинные волосы. Его шевелюра очень длинная. Imagina que una persona tiene el pelo muy largo. Su melena es muy larga.
Этот человек всегда ухаживает за своей шевелюрой и применяет средства, чтобы она была чистой, блестящей и ухоженной. Esa persona siempre está cuidando su melena y aplicando productos para que esté limpia, brillante y bien cuidada. Однако иногда некое радикальное решение – это лучшее решение в этой ситуации. Итак, мы говорим, нужно резать, чтобы выздороветь. Sin embargo, algunas veces una solución radical es lo mejor. Entonces decimos, hay que cortar por lo sano. Этот человек всегда ухаживает за своей шевелюрой и применяет средства, чтобы она была чистой, блестящей и ухоженной. Esa persona siempre está cuidando su melena y aplicando productos para que esté limpia, brillante y bien cuidada. Но однажды его волосы портятся. Возможно, потому что он использовал некое слишком агрессивное средство для волос. Возможно, из-за солнца, возможно, из-за воды, он не знает. Pero un día su pelo se estropea. Tal vez porque ha usado algún producto demasiado agresivo, tal vez por el sol, tal vez por el agua, no está segura. Представь, что у некоторого человека очень длинные волосы. Его шевелюра очень длинная. Imagina que una persona tiene el pelo muy largo. Su melena es muy larga. Но однажды его волосы портятся. Возможно, потому что он использовал некое слишком агрессивное средство для волос. Возможно, из-за солнца, возможно, из-за воды, он не знает. Pero un día su pelo se estropea. Tal vez porque ha usado algún producto demasiado agresivo, tal vez por el sol, tal vez por el agua, no está segura. Он решает пойти в парикмахерскую, чтобы там попытались поправить его прическу. Decide ir a la peluquería para que intenten arreglar su pelo. Этот человек всегда ухаживает за своей шевелюрой и применяет средства, чтобы она была чистой, блестящей и ухоженной.
Esa persona siempre está cuidando su melena y aplicando productos para que esté limpia, brillante y bien cuidada. Он решает пойти в парикмахерскую, чтобы там попытались поправить его прическу. Decide ir a la peluquería para que intenten arreglar su pelo. В парикмахерской его обслуживает парикмахерша, которая говорит ему следующее. У тебя слишком поврежденные волосы, поэтому лучше всего состричь их, отрезать до здорового места. En la peluquería le atiende una peluquera que le dice esto. Tu pelo está muy estropeado. Lo mejor es cortar por lo sano. Но однажды его волосы портятся. Возможно, потому что он использовал некое слишком агрессивное средство для волос. Возможно, из-за солнца, возможно, из-за воды, он не знает. Pero un día su pelo se estropea. Tal vez porque ha usado algún producto demasiado agresivo, tal vez por el sol, tal vez por el agua, no está segura. В парикмахерской его обслуживает парикмахерша, которая говорит ему следующее. У тебя слишком поврежденные волосы, поэтому лучше всего состричь их, отрезать до здорового места. En la peluquería le atiende una peluquera que le dice esto. Tu pelo está muy estropeado. Lo mejor es cortar por lo sano. Ты должен состричь свою шевелюру и дать ей снова отрасти. Debes cortar tu melena y dejar que vuelva a crecer. Он решает пойти в парикмахерскую, чтобы там попытались поправить его прическу. Decide ir a la peluquería para que intenten arreglar su pelo. Ты должен состричь свою шевелюру и дать ей снова отрасти. Debes cortar tu melena y dejar que vuelva a crecer. Парикмахерша имеет в виду, что лучше всего удалить шевелюру, коротко подстричь волосы, сделать их короткими. Таким образом новые волосы снова станут сильными и здоровыми. La peluquera quiere decir que lo mejor es quitar la melena, cortar mucho el pelo, dejarlo corto. De esta forma, el pelo volverá a crecer fuerte y sano.
В парикмахерской его обслуживает парикмахерша, которая говорит ему следующее. У тебя слишком поврежденные волосы, поэтому лучше всего состричь их, отрезать до здорового места. En la peluquería le atiende una peluquera que le dice esto. Tu pelo está muy estropeado. Lo mejor es cortar por lo sano. Парикмахерша имеет в виду, что лучше всего удалить шевелюру, коротко подстричь волосы, сделать их короткими. Таким образом, новые волосы снова станут сильными и здоровыми. La peluquera quiere decir que lo mejor es quitar la melena, cortar mucho el pelo, dejarlo corto. De esta forma, el pelo volverá a crecer fuerte y sano. Это является лучшим решением. Немного радикальным, но все же лучшим решением. Es la mejor solución. Un poco radical, pero la mejor solución. Ты должен состричь свою шевелюру и дать ей снова отрасти. Debes cortar tu melena y dejar que vuelva a crecer. Это является лучшим решением. Немного радикальным, но все же лучшим решением. Es la mejor solución. Un poco radical, pero la mejor solución. Отрезать ради здоровья. В этом случае это выражение имеет почти буквальный смысл, потому что парикмахерша должна будет состричь волосы ножницами. Cortar por lo sano. En este caso, la expresión es casi literal, porque la peluquera tendrá que cortar el pelo con la tijera. Парикмахерша имеет в виду, что лучше всего удалить шевелюру, коротко подстричь волосы, сделать их короткими. Таким образом, новые волосы снова станут сильными и здоровыми. La peluquera quiere decir que lo mejor es quitar la melena, cortar mucho el pelo, dejarlo corto. De esta forma, el pelo volverá a crecer fuerte y sano. Отрезать ради здоровья. В этом случае это выражение имеет почти буквальный смысл, потому что парикмахерша должна будет состричь волосы ножницами. Cortar por lo sano. En este caso, la expresión es casi literal, porque la peluquera tendrá que cortar el pelo con la tijera.
Это является лучшим решением. Немного радикальным, но все же лучшим решением. Es la mejor solución. Un poco radical, pero la mejor solución. Отрезать ради здоровья. В этом случае это выражение имеет почти буквальный смысл, потому что парикмахерша должна будет состричь волосы ножницами. Cortar por lo sano. En este caso, la expresión es casi literal, porque la peluquera tendrá que cortar el pelo con la tijera.